Внезапно у Касси закончился корм, и чтобы с ней не случилось ничего плохого, я пошла за новым. В этот раз я решила взять запас побольше, а за это мне подарили дождевик, который Касси давно хотела. Мне уже не терпелось показать его Касси, и я вспомнила, как совсем недавно она была вся мокрая после дождя. Когда я пришла домой, то увидела, что в пакете ничего нет, и очень расстроилась. Внезапно позвонили в дверь, а когда я открыла ее, то увидела дождевик с запиской от подписчиков. Стоп! Откуда они знают, где мы живем? Касси!